Добрый день, уважаемые телезрители. Как говорил в таком случае мой знаменитый коллега, говорит и показывает Северодонецк. Сегодня 9 марта 2019 год. 14 часов 15 минут стартует матч, первый матч. 1-8 финала второй лиги национальной первенства Украины по футзалу. Встречаются щит Северодонецк, футболки черные ворота справа от нас. И команда ЛЕКС ВСК Буш. Суммы. Сумы. Ворота слева. Атас, футболки белые. Команды начали матч в таких составах. Э, команда команда Щит. Ворота Игорь номер первый. Номер седьмой, капитан команды, играющий тренер Сергей Стебуловский. Номер 12 Никита Лазыкин, номер 9 Александр Кузьменко и номер 10 Артем Шелестинский. Команда Лекс ВСК Сумбут. Давайте я буду назвать или Лекс или Сумбудзе На площадке номер э, 12 вратарь Роман Скотников Под номером 4 играет Эдуард Ожо Номер 9 Артем Линник. Номер восьмой Андрей Подсюк. Кстати, об этом футболисте чуть позже. И номер десятый Виталий Ханюков. Такая стартовая четверка команды ИСУ. Напомню, что в своих групповых турнирах на первой стадии команда «Щит» в группе 7 заняла первое место и а команда наших соперников, команда Алекс э, ВСК Сумбут заняла в своей группе второе место, пропустив на первую команду из Харькова Сумбол. Андрей Пацин, команда Скотника. Вот высокий прессинг команды Щит заставил ошибиться вратаря гостей. Второе место заняла в своем турнире команда из э, Сум. Там очень развит футзал, Серьезно, такое первенство областное. Много команд во второй лиге есть команды первой лиги. Очень хорошая школа. Суммы в прошлом году сталкивались. Команда ИВТ играла против футцентра. Мы видели с вами этот уровень. В этом году футцентр играет уже в первой лиге. Ну, таким образом. Также команда Лекс ВСК Сумбут играет в чемпионате Сумской области там. Э, ну, наверное, не первый место вам занимает, а так просматривал турнирную таблицу. Где-то второй, третье, четвертый. Появился на площадке у Лекса номер 15 Сергей Наровен. Также на площадке уже... Ну, пока только Сергей Наровенко вышел на площадку. Так, э, в общем, Визуально молодые футболисты. За исключением вот номер четвертый Сергей Ожек. Встречал эту фамилию не раз. Ну и восьмой номер Андрей Подсюк. Сразу, ска, ска, сразу скажу, восьмой номер Андрей Подсюк. Это муж нашей знаменитой биатлонистки Виты Семиренко. Вот он сейчас мячом, Андрей Подсюк. Ну и кроме того, он является выпускником Академии Донецкого футбола. сыграл в «Шахтере-3», по-моему, если не ошибаюсь. в системе «Шахтера» сыграл несколько матчей, там у него было. В общем, Википедия там расскажет. Андрей Подсюк, номер восьмой, команда Олег, ВСК «Сумбуд». Сразу же, вот желтую карточку получает один из футболистов, там Артем Духан принципиально поступил. Номер 33. Кстати, играющий тренер команды Валерий Карацинович

это первый матч, напомню. Второй матч. Через неделю пройдет сумма. Давайте ближе к матчу. Уже произошли изменения в стар старта. Евгений Чумаков, номер 94. Сид по на площадке. А вот Сергей Сибловский пока сел передохнуть. У э, гостей Валерий Каячуба, играющий тренер команды 33-й номер. На площадке. Подсюк пока не уходил. Не уходил 10 номер э, Виктор Виталий Ханюков. И вот капитан команды Союза а а а а под, под седьмым номером Эдуард Кодак. Вот, первое появление вот этой Идет третья, четвертая минута первого тайма. 0-0, не было опасных моментов. Кодак. Вот Кодак сумел все-таки обыграть Кодак. Никита Лазыкина, но удар у него, видимо, сам не ожидал, что может обыграть такого квалифицированного футболиста, как Никита Лазыкин, и он пробил неудачно Михаил Трехлеб, номер шестой счета на площадке. И тренажер номер Евгений Королев. Мы видим, ротация уже прошла. Традиционно Никита Лазыкин не меняется. Приятно, что сегодня есть такая группа поддержки у команды «Щит». Там вот с барабаном. Ну и зрители в середине первого тайма нам наш волонтер Михаил Кипа, наверное, посчитать, скажет, сколько зрителей. Ну так визуально Визуально порядка этот 300, 300. Игорь Кременчувский, врагарь команды, он же и президент клуба. Играет угловой у ворот щита. Ну, напомню, для тех э, любителей футзала Луганщины, если нас будут смотреть другие регионы, э, Матч проводится по классическому регламенту. Один тайм 20 минут чистого времени. Есть судья хронометрист, это Юлия Змеевская. Поэтому учитывается только чистое время. И на нашем табло время фиксируется время, демонстрируется время, которое остается до окончания тайма. В данном случае сейчас до окончания первого тайма 15, 15 минут 20, 24 секунды. Рихлеп. Димаков, Лавзики, не спеша начинает атаку щит. Наверняка э, тренерский штаб, штаб, изучил э, манеру игры соперника. Да, и соперник изучил. Есть уже, слава богу, видеоматериалы в сети. Поэтому не секрет есть действия команды. Королев. Лазыки. Поэтому я думаю, команды уже избрали определенную тактику встречи. И будут ее пытаться реализовать. А вот, э, Я уже объявил по дворцу э, арбитров. Первый арбитр сегодня Артем Духан, э, Приволья Новый Даг. второй арбитр Артем Фигаристов Северодонецк. Судья хронометрист Юлия Змиевская. Северодонецк. За судейским столиком работает также северный Алексей Кабитов, доктор Мальчик Зайна Аракелян. Видеотрансляцию обеспечивает Александр Мазан, Лисичан, комментатор. Видеооператоры сегодня Андрей Остренок, Лисичан и Виталий Чучук, Лисичан. Сегодня мы Сегодня мы работаем в режиме онлайн, то есть наша видеозапись в режиме онлайн. Не знаю, как получится. Старались, сделали все возможное. К сожалению, в легендарных источниках слабоватый Wi-Fi, поэтому, возможно, где-то будут какие-то погрешности, но ну, не судите нас строго. В любом случае дублируется обычная видеозапись, она будет выложена там, через несколько часов в сети. Вот таким образом. Никита Лозыкин пробивает точно. Внешне спокойно футболисты щита. Они уже имеют опыт. В прошлом сезоне они дошли до 1-4 финала. Имеют определенный опыт. И также играли во всеукраинском финале. Ну и, и сами по себе Никита Лозыкин. Вы знаете, что Никита Лозыкин является бронзовым призером чемпионата Украины в составе команды. Альберт Кабрюган. поиграл в большой футбол. Ну, все футболисты, буквально, все играли, И за вот эти три сезона, в которых играет СИЗ, команда уже наиграла определенный опыт, имеет определенный авторитет. Андрей Подсюк с мячом. Седьмой номер. Эдуард Шкудак. Эдуард Ажов. Королевский это был Артем Линник, девятый номер. Команда Лекс ВСК Сумбуд прибыла на матч буквально за полчаса до игры. что, наверное, не лучшим образом сказалось на, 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 автобусе, естественно. Не лучшим образом сказалось, наверное, на готовности команды. Но все в равных условиях. А эти условия, как, как позволяют эти условия, они позволяют. Кременчуцкие линии. Да не смог пробить стенку Кузьменко. Стебловский, Стебловский, хорошая передача была, сейчас закупим. Вот там опытный Андрей Пацюк, да, опытный он, что Андрей Пацюк. Ну там наберете Википедии Андрей Пацюк, я думаю, насколько я помню, 84 -го года рождения, я помню, если я не ошибаюсь. Могу ошибиться. Прошу у школы Донецкого шахтера на пол. Сами, что вот восьмая минута для первого таймера, да? после момента у ворот не было, а пока что. Ложикин продевает, не точно. Ну, удары, я не знаю, уровень Романа Скотникова, вратаря команды э -э, Я думаю, что на этом уровне, ворит на все-таки...

ну так визуально самые высокие футболисты. Кузалит команды Сумбуд. Алексей Парфон. Кузьменко. Чумаков, Кузьменко. Все на не точно передается на Артема Селестинского. Задумано было неплохо Александром Кузьменко, но Селестинский Маркоменко, Сибловский здорово в отборе. Капитан команды, играющий тренер Сергей Стебловский. Ну и для тех, кто не, не луганчан, я имею в виду не присоединил представитель Луганской области, скажу, что Сергей Стебловский тоже прошел в школу Академию Донецкого шахтера и тоже играл. В там буквально в 7 метрах, да? 7 метров доворот. И волска И лазыки. 9 метров доворот, смотри. Чумаков и лазыки. Наверное, лазыки открывает ворот. Ну, была, конечно же, наигранная комбинация, сто ну, вот процентов. так получилось. Роман Скотников готовится вводить мяч в игру. Так. Я комментирую Сергей Стебловский, Кузьменко. Базыкин, Стебловский. Ну, мы видим э, территориальное, если можно так сказать, преимущество у Щита. Щит прогнозированно играет первым номером. Лекс, или э, Лекс ВСК, Сумбут. Не знаю, кто знатоки английского, переведите слово Лекс. ВСК это аббревиатура, Сумбут это тоже. В общем-то, можно называть их строителями, да. У нас все просто. Команда «Щит» — это команда, представляющая известные правоохранительные органы. Не секрет, что эмблема СБУ на футболках футболистов «Щита». Ну, это любительский аматорский клуб. Все ребята работают в системе. И... ошибка счета и Эдуард Кодак, капитан команды на девятой минуте. Эдуард Кодак. на игру, избрала на игру команда гостей, команда Сумчане. Они э, играют, от оборона играет вторым номером и выискивает свои шансы. Вот такой шанс получил э, Эдуард Кодак и, и этим шансом воспользовался. Это не был спорный мяч. Никита соперника. Роман Ну что, друзья, 1-0. Гости впереди. Не забываем, что два матча в этой серии. Два матча из двух матчей состоится. Э, будет еще на игра в Сумах через неделю. И, естественно, максимальный результат команда пытается достичь на своей площадке. Лазыки, Кузьменко.

с 7 метров 1-1 все начинается сначала но правда счет уже 1-1 Напомню, э, допустим виртуально если э, матч закончится с счетом 1-1 то на своем поле команду Сумбуду строит счет 0-0 понятно по преимуществу а это Сергей Линник Артем Линник и номер 900. Весело развивать у нас события. Весело развивательного события. буквально в течение полутора минут, даже меньше, в течение 40 секунд три мяча. Ну, можно назвать курьезный, не курьезный, я не знаю. Да это Сергей Дмитрий Линник. Артем Линник. Ну, я с... не очень хорошо знаю футболистов. Из э... севера, из э... столицы Слобожанщины, скажем так. Батюк пробегла. Хороший удар! А напомню, что вчера э, Вита Семиренко выступала, его супруга выступала на чемпионате мира сейчас по А Андрей здесь. Андрей Пацюк здесь, вот, в Северодонецке. Супруга а в Остерсунде, муж Северодонецкий. Такова спортивная судьба. Кузьменко. Мазыки. От вот когда сумчане выдавливает щит развиток ошибается уже сумчане. Это фол у Александра Кузьменко. Не обязательно прямо скажем, фол это первый пол по одному фолу у обеих команд.